Сегодня исполнилась моя мечта, а это значит, что и ваша мечта может исполниться. Все, что вам нужно, подписаться на канал и поставить лайк. И тогда мы сможем позволить себе больше мармелада сегодня. Я бы рыбам жопу. Извините. Те люди постоянно очень странно чихают. Замечали? У вас же вот, ну, среди одноклассников у всех была девчонка, которая вот так чихала? Или только у меня? Она так... Как будто у нее глушитель установлен на вот этот... На чих установлен глушитель. Я все время охуевал. То есть она прям всю силу набирает, она как будто такая... Я все время хотел так же чихать, потому что я все время чихал, как будто вот, ну, вот это последний чих на планете вот мой. То есть я прям...